Доброе утро. 8 час утра. Мы выдвинулись с Лехой. Погода, ребята, минус 5. Ну, в целом снега нету, это очень классно. Значит, Леха пошел близкой дорогой и будет ждать меня там, где я его забирал. А я иду вниз по другой дорожке. Ну, как дорожки, тропинки. Где у нас оставлена лодка, бензин. И уже поднимусь там метров 300. И уже там Леху заберу. Леха пошел с мешком, с бутылками, с кирпичами на продольник, чтобы было легче. Понес близкой дорогой. Ну, нормально. Так, ну что, поднимаемся, смотрим живца. Если все четко, ставим продольники. Вчера навязали, сидели до 2. Леха болтает без умолку. Мне, говорит, Андрюха в Росонецком, говорит, разговаривать. Вот, когда, говорит, друзья приезжают. Что-то тарахтит, я уже засыпаю. Все тарахтит и тарахтит. Ну ладно, что. Будем делать вещи, как говорится. Посмотрим. Главное, что погода сухая. Осадков нет. Так, ну что, добрался до лодки, вроде все в порядке. Никого не было, ничего не трогали. Не знаю, кнопка замерзшая. Так, ну что, попробуем воспламенить. Дергаю, ребята, минут 10. Тишина. Что-то все там. А потом пробую. У меня скорость, ребята, не включается. Ни назад, ни вперед. Поднял мотор. Он, ребята, весь заледенел. Он весь заледенел. Полностью тут все глыба льда. Мотор замерз. Это плохо. Скорость не включается. Надо что-то делать. В общем, ребят, дела не важные. Мотор замерз полностью. Замерз редуктор, ребята, а масло замерзло, походу. Хрен знает. Как раз был ветер в эту сторону. С ветром что-то как-то. Ну, плюс вчера он работал. Вчера все хорошо. Вот сегодня никак. Вернулись за деревней. Есть два путя. Найти машину. Там, в принципе, есть дорога. С другой стороны можно приехать, снять мотор, отвезти к Лехе, отогреть его. Можно, конечно, паяльничком это все сделать, но мотор новый, ребят, я не хочу этим заниматься. Ну или второй путь, спускаться мне на веслах. И уже в поселке отогреться. Ну, явно, что не сегодня, а уже через день, через два приехать. Хрен знает. Короче, дурдом. Дурдом. Планы были наполеоновские. Но, как говорится, увы.
общем, ребят, что? Летят! Лебеди, лебеди! Вон летят, вон! Короче, дорога вроде как позволяет, правда, чуть придется на весах спуститься. Леха тут попросил соседа. Сейчас цепляем мотор, везем домой его, топим печки, отогреваем. Зараза, замерз, блин. Сапог замерз. Ну не знаю, что сегодня, Леха, баню придется топить. Баню, да. Сегодня день потерян, бля. Придется идти в баню, бля. Пить монорагу, бля. Ладно. Ну а что делать? Минуса. Кто ездит там на моторах? Только мы. Да. Курюшку заплыву. С кочки, наверное, получится мотор снять. Ну вот, ребята, сняли моторчик. Привяжу сейчас лодку. Что, братва, занесли мы мотор, блядь, тяжелый. Тяжелый, да, Леха? 36 килограмм, конечно, это уже... Вот, смотрите, ребята, вот эта вся штука замерзла. Вот это все. Получается, стоял он, и волна била. И вот прям тут все брызги. Что-то в этом роде. Леха топит печку. Сегодня будем топить баню. Сделаем выходной по рыбалке тогда, да, Лех? Закрытие сезона такое у нас прям жесткое. Что-то будем думать. Хрен знает. Лишь бы завтра. Сегодня уже не будем бодаться. Лишь бы завтра все получилось, завелся он. Ну да, вон, ребят, смотрите. Просто кусок льда. Просто кусок. Скорость даже не включается. Ну что, ребята, добрый день. В общем, остановился я погасить, походу, у Лехи надолго. Ну как надолго. Расклад такой, значит, ребят. Ну что, мотор отогревается. Капает весь бродяга. Вообще, здесь, конечно, ребята, просто, не знаю, целый кусок льда. Я не знаю, отогреется все это у нас, все получится, нет? Да. Ну, ночью был заморозок, была волна и прихватила, прям скорость не включается. Леха пошел к соседу, которого просили помочь с машиной, потому что, ну, надо было пройти, ну, прилично. 40 килограмм мотор, ребята, ну, просто не получится его так на горбу дотащить. Леха пошел к соседу, вчерашний улов, вот 2 щучки, который был, он пошел ему отдать, как валюта, как деньги, за благодарность, за того, что он нас помог, он нам помог. И как бы завтра он нам тоже отвезет нас на речку, и мы попробуем все-таки его воспламенить и уже доделать рыбалку нашу. Ну, в общем, в деревне, ребята, рыба это как валюта. Ну, у Лехи так оно и есть. Рыбу он ловит, он готовит сам ее и, в общем, вот, меняет на какие-то там другие нужды. Вот, то бишь, сейчас он расплачивается за машину вот этой щукой. Я тут немножко кашеварю, ребята. Поставил вариться макарошки. Прям в сковородке. Прям на печке, ребята, все это делается. У Лехи плиты нету, все готовится на печке. Ну, в принципе, у Леха тоже современно. У него есть вот такая большая микроволновка. Есть электрический чайник. Вроде есть телевизор, ребята. У Лехи все в целом с цивилизацией нормально. В общем, сейчас прям в сковородке. Сначала немножко их сухие обжарил. Они так немножко пожелтели. Потом добавил воды. И потом закинем тушеночки, ребята, баночки. И
Это у нас будет обед. Ну и в общем, сегодня, наверное, банька. Сходим в баньку. Попаримся. Есть баня по-черному, кстати, ребята. Есть простая баня. Есть тут соседушка живет, знакомый. Хорошая баня, в принципе, пригласил нас сегодня в гости на баню. Может, сходим к нему в гости. Чтобы не топить баню по-черному, а сходим в белую баньку. Ну, черная баня было интересно каждому, я думаю. Там совсем эффект другой. Короче, круто. Ну, что-то в этом районе, ребят. Вещи занесли, что туда-сюда. Сегодня я спал вот на этом диване. Леха спал на русской печке. Вот там. Дом, в принципе, большой, но обогревается только, ребята, вот эта территория. Как бы, ну, смысл топить все вот эти печки. Русская печка, выведена вот эта буржуечка. И входит дымоход туда. А вот эта труба, ребята, идет с подвала. Там идет подвал, там хранится у него картошка. И когда хорошие морозы, я, говорит, там тоже протапливаю. И, то бишь, опять же, этот дымоход идет в эту же русскую печку. Ну, вот здесь у него, в принципе, как складное место. Дверь закрывается. Ну и, в общем, там он хранит всякие принадлежности. Вот вчера в целом, ребята, занимался вот такими делами. Не знаю, видно, не видно. Ну, здесь тазы. И стирал он сетки свои маленькие. Ставит по 5-6 метров в курюшках. Вот он так стирает, их моет, сушит. Прямо здесь дома. Так и живет. Погода теплеет. -3 уже показывает. Ну и в общем, как обещала, будет плюсовая. Так что будет плюс еще, ребят. Вот наши желтенькие макарошки обжаренные. Сейчас уже доходят. Уже мягенькие. Сразу немножко подытожу. В принципе, и вчера говорил то, что кому-то там может какой-то бардак скажут, там, ну, кому-то может не понравится, ребята. Ну, в общем, это Россия матушка, и таких заброшенных деревень уже, знаете, куча, ребята, куча. И поверьте, каких-то роскошей, ну, не в каждом доме это увидишь. А Леха простой мужичок, которого свела судьба матушка в такие положения. В общем, как-то так. Ну ничего, жив, здоров, веселый, радостный, нисколько не жалуется на свою судьбу, на свою жизнь. Все его устраивает, и в целом, как бы, Андрюха говорит, я, говорит, просто кайфую. Были возможности уехать к родственникам. И девушка была у него в свое время, тоже там приглашала в другие города, но то бишь, может, там сложилось все по-другому. Ну, вот здесь, говорит, моя родина, здесь речка, здесь рыбалка, здесь охота. Я, говорит, никуда не уеду. Но мы пока без рыбы. Рыбу пришлось заплатить. Есть, конечно, утка. Но Леха сказал, говорит, сегодня сделал шурпу, говорит, ну, какой-то шулюм, мясо затушу там. Ладно, это если вечером он сделает, так сделает. Ну а так не получилось сегодня его на сетке проверить, живца снять, поставить продольники. Придется все это отложить на завтра, если, конечно, кормилец мой не подведет. Вчера никаких нареканий, было -8, он все ездил, входил. Сегодня он просто не завелся, просто он замерз весь, бедолага. Вот, ребята, тушеночка. Сейчас все это у нас проварится. И можно поклевать горячего. Так, друзья, ну что, деревенские будни, деревенские каникулы продолжаются. В общем, соседушка нам с баней отказал. Но у Лехи есть черная баня. И сегодня мы будем в ней париться. Сходили в магазин, купили немного продуктов. Так как с рыбалкой у нас
не получилось. Ну, отдыхать тоже надо. Почему бы нет? Вот такой колодец, ребята, в деревне. Водичка вот таким образом набирается. Но вода нормальная, питьевая. Хорошая вода. Леха растапливает, а я водичку таскаю. Покушали макарон, кстати. Ну как покушали? Перекусили, угостили кота. И все. Леха сказал, что на ужин сделает утку, которую вчера добыли. Ну как добыли, повезло. Вот такие дела. Погода, конечно, шикарная, сухо. Сейчас бы на реке, конечно, быть. В тайге. Хотел поставить, конечно, живца. Блин, ну а как быть, ребята? Не знаю, моторчик оттаял такой весь. Скорость включается. Все пощелкал. Протер его. Все вроде хорошо. Ладно. Это, Леха, вот такие потолки специально, да? А? Такие потолки специально низкие, чтобы был жар, да? Да, тут потом это каждый год вот это веником подметаешь. Ну, получается, баня топится, то бишь трубы нету, правильно? Трубы нету, вот труба. Вот, идет дым, да? вот труба, вот труба. Ага. Вот дырка, вот эта труба. Ага, и вот такое окошко. И все. И все. И любой. И жар охуенный играет. Ну это понятно, это то бишь, это Вот, только одна, наверное, только воду сюда не кидаешь, когда будешь мыться, вот туда дальше, вот этот угол. Туда Ага. не кидаешь. Тут потом идет Понял, такая, понял. угор идет. Ну, надо надеть этот камень, просто его убрать надо камень. Понимаешь? Камень надо убрать. Слушай, Лёх, ну это одна из самых жарких бань, да? А? Одна, наверное, из самых жарких бань, да? Черная. Ну, блядь, жарко, ты, блядь. Ну, значит, ребята, вот такая банька. Я за свою жизнь раза 3 в черных банях был. Это, конечно, вообще убийственно. Вот такие потолки получаются. Специально, чтобы объем тепла был сразу махом. И баня топится, то бишь там, ну, 1,5 часа. Раньше всяких труб вот этих не было. И вот наши предки, старики, делали вот именно вот так. Топится костер в бане прям обложенный костями, хотел сказать, камнями, железом, стоит чан. В общем, сейчас немножко покажу. Ну, Леха уже затопил. Сейчас там очень дымно. Баня вся получается черная. Не от того, что название такое черное, а потому что там реально все стены, все они в саже. И там к стенам прикасаться нельзя. Но баня, ребята, такая своеобразная. Очень. О, лиса, ребята. Лиса прошла. Пошла туда, лиса пошла. Лисицы ходят, подыскивают. Ну, 50 метров, а лисы бегают. Что, нормально? Ну вот, ребята. Сейчас строю гараж, удивляюсь по ценам. Каждый саморез, каждый болтик, тут надо что-то закрепить. Здесь как-то надо закрепить. Вот, ребята, постройки. Вижу, отмечены. Раньше даже не подписывали. Вот раз, два, три, четыре. Ну, короче, это вот какой венец отмечали. Ну и вот, в общем, дымоход. Ну, конечно, это так не противопожарно, так скажем, да, но наши предки пользовались, и до сих пор, ребят, такие баньки стоят. Сегодня я буду в ней мыться, точнее греться, париться. Так, ребята, ну что у нас вечерок-то
Вечерок у нас отдыха. Кайфуем с Иванычем. Короче, банька топится по-черному. Водичку натаскали, дровишек принесли. Печка в доме топится. Короче, решили мы в картишечке рубануться. Иваныч говорит, мастер-класс сейчас я покажу. Ага, красавчик. Ну что, в дурачка, да? Подкидной, переводной, разводной, простой, да? Все. Хорошо. Ну давай, сейчас посмотрим, почем в Одессе рубероид, бля. Сейчас посмотрим. Ну что там у тебя по пикам? Угу. Давай, Иваныч. Ходы. Ходы, ходы, ходы. Рулю? Угу. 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 Раз, два, три. Везет ты новичкам, блядь. Что мне такая коса плохая, блядь? Так, да? Ты плохо тасовал, по-моему. Да нет, что как. Ого, не любишь ты, да, таких? А, бля, а как, нечем, да. А таких? И таких и буду. Блядь, да иди ты, блядь, у тебя где там крупные козы, блядь. Да нет, ты что, ты видишь, я Да зачем иди хожу? ты, блядь. Это не могу бить даже. Ну я уже понял, что ты не можешь. Видишь, тут, блядь. Подожди, я Все, Иваныч нервничать начал, да? Курить будешь? Угу. Угу. Отбой. Так. Берешь? Беру. Берешь. Беру. А, вот теперь так. А теперь вот так, да? Алексей Батькович. Ну что, на туда. Берешь. Берешь. И на погон тебе. Сука. Что-то я неправильно. Чуть-чуть это не сделал не так. Да, я-то знал, что у тебя валет. Иваныч, немножко тоже надо вспоминать, думать. Иваныча немножко тут шумлю. Второй день просит меня включить, ребята, Зыкину, а вот Людмилу, да, и сидит и плачет. Вспоминает мать. Ну, вот так целый альбом. Хорошо, тут немножко 3G проскальзывает. Ревет от Зыкиной. Ну, ностальгия, что. Пошел подкладывать баньку. Темнеть собирается уже все. Ладно, пускай, что, ностальгия. Да, кругляк надо ебать. Кумарчик такой тут, слышишь, стоит. Ну, он топится, а вот потом. Ага. Потом ты закрываешь, понимаешь? Я понял тебя. Потом это работает, нахуй. Блядь, нихуя дрова дают. Ну, хуй. Блядь, я не могу открывать. Что, ребята, тем временем уже потемнело. Включили фонарь. Ребят, на улице плюс. Что-то в районе нуля, наверное. Да, немножко небольшой снежок. Ну, в общем, мы в баньку. Я в таком неглиже, в шортах. Пойдем попаримся в черной бане. Надо немножко попотеть. Баня, ребята, это реально такая штука, то что, блин, ну после нее просто вообще просто от нее, блин, уходишь. Красота просто, я не знаю. Сейчас после баньки, наверное, поужинаем и будем отбиваться. Леха идет. Что, братан, все нормально?
кочегарим с Иванычем. Баня черная, и к ней прикоснуться нельзя. Я вон взял дверь, у меня руки черные стали. Ну жарко, жарко. Вот так сидишь, как в этом, в землянке какой-то. А Леха не любит горячую баню. Андрюк, да, говорит, помоюсь и потом сам чуть-чуть. Я тут почищу, походу. В черной бане надо отдаться. Прям от души. Чернота вот эта только напрягает, а так она еще жарче становится от этой черноты, походу. Мощно. Ребята, доброе утро. Прошу прощения, что я в балаклаве. В общем, одеваемся, ребята, собираемся. Проснулись, позавтракали быстренько. Леха пошел до соседа договариваться с машиной. Он нас обещал отвезти на речку. В общем, ребята, не знаю, заведется, не заведется. Но надеюсь, что все будет хорошо. Собрал все вещи свои, потому что если мы сегодня подымемся, дай бог, то мы проверимся. Я поставлю продольники на лима. И сегодня, ребят, поеду домой, потому что надо все-таки ехать домой мне. Ну а когда поеду проверять, не знаю. Если все получится, ребята, не будем загадывать. В общем, сейчас едем на речку, ставим мотор, пробуем заводить. Сегодня погода, кстати, ребят, потеплее, в районе 0. Все хорошо. Ну, у нас, в принципе, обещали оттепель. С первым льдом, короче, пока не получается, все бодается. Но хотя хлопцы вчера были на озере, рыбачили уже. Озера вроде как поставали. Ах, красота. Ладно, будем пробовать. Все, забрал. Потом ехать будешь напрямую. Больше не осталось. Да. Сейчас вдвоем надо положить. Опа. Ага. Слепой, ты мне глаза выколи, да? Я, блядь, все, блядь, вот такая дело. Че, пробуем? С первого раза, ребята. Нормально. Немного бензина, блин, в речку попало. Сувал напор. Горячий, да, что завелся. Как работает, родной. Ребята, поехали. Нормально все. Потихоньку пойдем. Вот тебе мешок, вот здесь. Я понял. Хорошо. Он забудет. Не надо будет, Заберу, да.
Да, сейчас, секунду, Леха. Наколю. Когда это, блядь, больно. Замерзла. Что, братцы, поднялись мы наверх. Стоят тут у Лехи сетки. Тот раз мы еще поставили тут сетку одну у него. Ну и в общем у меня здесь на живца стоит сетка. Ну решили, ребята, не брать, короче, продольники. А хрен, что тут мы не успеваем вообще никак. Подняться-то поднялись. В общем, разжигаем костер, приехали на место. Не знаю, тут уже как мое, наверное, потому что здесь прожита эту осень. Недели 2, наверное, с расчетом. Холодно, ребята, холодно вообще. Полный газ даешь и с ума сходишь вообще. Леха там спереди очень мерзнет. В балаклаве, конечно, немножко понежнее. В общем, что, посмотрим, что попалось на сетке. Озеро затянуло, придется лед долбить. Ту курью проход затянуло. Короче, все будет тяжело, наверное. Ну, 2 дня, ребята, 2 дня прошло. Мы не смогли вчера вернуться, поставить продольники. Замерз мотор, а сегодня вот посмотрим как-то так. В общем, братва, сейчас греемся, пьем чай и посмотрим. Заплыли в озеро, ребята. Вот много подлещика. Такой даже он погрызанный попался. Стою, ставили на грани льда. Застаю я что-то. В общем, проверяем сейчас. Сейчас проверим, потом поснимаемся. Идем дальше, да, давай, Лёх. Что там? Подлещик? Подлещики, да? Много подлеца. Ну. Грамм на 300. В общем, друзья, озеро Подлещики. Ну, живец есть, конечно. Вот. Нормальный живец есть. А так вообще куча просто забила за 2 дня. Ну, хорошие котлеты будут, что. Сделаем котлеты. Ну, скоро озеру будет хана уже этому. Его сейчас скоро уже закроют. Сюда можно будет на первую лёдку приезжать. Подлеца сколько. Вроде сетка. Ну, видишь, он широкий. Сам по себе из-за этого путается. Так бы он пролетал. Вообще в легкую. Да. Подлещиков много. Тут разные. Густерка тоже есть. И бель. Ну как, синец вроде как. И котлет, короче, будет много. Ну и завялить можно. Пивной набор классный. Приехали к костру. Спустились. Лёгкие руки замерзли. Нормально котлет получится. Щукарь попался. 3 окуня, наверное. И в основном вся вот эта рыба. Что-то окушков мало, блядь. Да, белый идет вот это, подлещик какой-то. А там и густерка, там синец, там вроде тоже есть. Разные. Одна щучка была вроде бы. Щучка только одна, да. Не лопнет, ебаный. Отколоть надо просто кусок. Полом расставить. Я только не путнет, например.
сверху проверились, ребята. Будем выезжать. Ручьи, смотрите, все замерзли. Красота. Нормально. Ну там снизу у Лёхи еще пару сеток надо будет проверить. Ехаем. Давай, спасибо за гостеприимство. Да? Кавказское. Да. Давай, Лех. Я буду смотреть. Да, заведется, все нормально. Похуй. Один пакет туда. На весах, по течению. Спасибо, что было. Давай, я еще приеду в гости к тебе. Ну, я говорю, если поедешь, то ты заедешь. Да я тебе говорю, позвоню, если что, приеду в гости. Давай. Да. А кстати, слышишь? Да, больше, если... Слышишь? 5 монорак ты проиграл, так что готовь. Я приеду в гости. Все, давай. Ну что, ребята, стартую я домой. 2 дня у Лехи погостил. Нормально, жив-здоров. Бодр, позитивен, это самое главное. Не падая духом, все хорошо. Оставил его, все, он поднимается в деревню. Ну, а мне на поселок, ребята. В общем, запланированной рыбалки так и не получилось. Хотел я поставить продольники, сегодня вот проверить их. Ну, вчера, ребята, сами все видели, это просто был трэш. Мотор просто весь обледенел. Вообще все замерзло. Ну, в общем, все жужжит нормально, ничего страшного, все хорошо. На сеточке попалось, не знаю, килограмм 5, наверное, подлещика вот этого ладошного, лаврушки. Не знаю. Леха говорит, мне рыбу не надо, говорит. 5 штук на уху, говорит, возьму сегодня, приготовлю покушать супа. Забирай, короче. В общем, ну, привезу, Лариса Юрьевна сделает вкусные котлеты, тем более недавно купили мясорубку электрическую, нормально. В целом, ребята, на следующей неделе будет хороший уже минус. Я уже буду закрывать сезон, но в целом, наверное, мы еще съездим порыбачить. Закрытие сезона будет по-любому, так что впереди еще ночевочка по налиму. И будем закрываться, ребята. Все, уже это уже тоже не дело. Моторы замерзают. На воде очень холодно. Да и в целом как-то не эстетично, что ли, на ПВХ, ребята, в минуса двигаться. Это тоже уже не дело. Надо готовить зимние снасти, доставать технику. Все это, ребята, надо уже готовить. Потому что на следующей неделе уже будет минус. И озера уже станут плотно. И можно уже, в принципе, рыбачить по мормышке. Но у меня другие планы, ребят. Я еду к Геннадьевичу. Надо собираться. На реке спокойно, красиво. Очень здорово, ребята. Спокойствие вообще. Я еще раз говорю, вода и лодка, мотор — это просто свобода. Это реально свобода. Все, братан, спасибо за просмотр. Спасибо за понимание. Это самое главное, что ну, не знаю, на реке, наверное, все едины, братцы. И в городе ты можешь похвастаться своей машиной, часами, квартирой, должностью. А на реке, я думаю, неважно, какая у тебя зарплата, как ты себя чувствуешь там в плане финансовых отношений и так далее. Тем более деревенская, ребят, ситуация. Это самое главное. Леха для меня друг. И как бы, ну, вы должны все сами понимать, братва. Все. Погнал до дому. Тоже дела. И так сбился немножко со своего курса, потому что вчера должны были порыбачить. Сегодня с утра уже все проверки. И хотелось уезжать домой. Но в целом только к вечеру я возвращаться буду. Опять же, сбился немножко. Ну ладно. Все, братан, всех обнял. Всем хорошего настроения. Впереди твердая вода. Так что увидимся. Пока.